Весь прошлый год мы искали мощную плитку, газовую плитку, для того, чтобы кормить достаточное количество людей. Похоже, мы нашли. Вот некоторые зрители говорят: да ты задолбался своей лайкой. Не, я, конечно, буду оригинально говорить. Подписывайтесь на канал, поставьте колокольчик. Нет, не буду. Лайки – это хорошо, но подписка лучше. Да, друзья, долго мы искали хорошую плитку для походов или для кемпинга в условиях, когда компания большая и вареной воды нужно много. Когда нужно готовить человек, хотя бы на 10. Обычные маленькие горелки, конечно, не справляются с такими задачами. Но фирма Black Deer заслала нам чрезвычайно интересную на тест плиточку, которая произвела на меня впечатление всем своим видом. Это очень серьезная конструкция, которая... То есть вот здесь коробочка, в ней пакетик, и в ней здоровенная плитка. Сразу скажу, что это, конечно, больше для кемпинга. Вес этой плитки 1,1 килограмма. Честно говоря, с названиями у них как-то всегда все не очень. Модель BD11616103. Team Used Superfire. Вот. Обещают 4 киловатта. Сейчас все проверим. Итак, конструкция действительно очень серьезная. Чем она интересна многим? Конструкция складная. То есть она рассчитана на резьбовой баллон. Мы открываем, нажимая на защелки, мы открываем ножки. И получаем вот такую вот солидную и очень устойчивую конструкцию. Почему это важно? Потому что, когда мы говорим о большом объеме воды, то это, собственно, большая кастрюля, и она должна стоять безопасно и уверенно. А горячая пища – это такой же источник ожогов, как, в общем, любой кипяток. Общее представление. Тренога, большая горелка и резьбовой баллон. Пройдемся по деталям. Вы можете установить посуду двух размеров. Широкую, вот здесь такие стоечки, или мелкую, а стоечки, соответственно, сложить. Когда сложены широкие стоечки внутрь, они образуют здесь очень такое полное пространство, на которое можно ставить и маленькую посуду еще меньше. Существует система обогрева газа. То есть газ идет по специальной латунной трубке, идет через горелку. Это сейчас во многих делается системах для того, чтобы зимой, в холодную погоду, подогревать газ перед тем, как он загорится. Это хорошая, правильная история. Плитка оборудована пьезозажигалкой. Но сразу скажу, никогда не надейтесь на пьезозажигалку. Всегда берите с собой зажигалочку, спички, чтобы в случае чего подстраховаться. Отказы возможны на любых плитках, даже самых дорогих, самых фирменных. Все это сделано из очень хорошего, мощного металла. И есть еще одна фишка. Это 2 элемента ветрозащиты, которые вы можете установить на плитку и дополнительно защитить ее от ветра с той стороны, с которой дует. Вот. И вот. Элементы ветрозащиты снабжены прорезями. Соответственно, вы можете открывать и все равно сделать подставочки под посуду. Круто. Плитка работает от резьбового баллона. И есть еще одна фишка, которая меня немножко пугает. То есть мы ставим резьбовой баллон. Я сейчас пока ничего не буду зажигать. И мы можем его поставить рядом. И он будет питаться, так сказать, смесью, собственно, газом. Но чисто теоретически поддерживается возможность включения бустера. Вы можете перевернуть баллон, установить его при помощи стопора вверх ногами, и тогда у вас получится, что в горелку будет забрасываться не газ, а сжиженный газ.
и это должно увеличить мощность. Ну, здесь попробуем, но очень осторожно. Несколько слов по поводу цены и качества. Цена для AliExpress не маленькая, но качество просто исключительное. Я сравнивал много плиток сейчас, достаточно большой опыт был. Это одна из самых лучших по качеству плиток. И здесь есть еще один важный момент. Обратите внимание, здесь вот эта вот большая горелка. Есть на Алиэкспрессе значительно более дешевые экземпляры. Они выглядят так же, но внутри вместо этой большой горелки с металлической вставкой либо одна горелка с очень неаккуратной сеткой, либо много маленьких горелок, тоже с такими кривыми сеточками. Это... Я уже сталкивался с такими плитками, и у меня они показались чрезвычайно нестабильными. Мне не понравилось. Кроме того, естественно, что вот эта вот стальная горелка, она будет значительно более долговечная, чем горелка, сделанная из металлической сетки. Плитка оборудована двумя регуляторами. Один регулятор на баллоне, второй регулятор на самой плитке. Регулятор мощности. О! И давайте вывернем на максимум. Внушает. Так, давайте попробуем жидкий газ. Мощнее, но вполне безопасно. Мы будем испытывать ситуацию без какого-либо бустера, по крайней мере сейчас на первом этапе. Итак, я вижу 3 важных испытания, которые нужно провести вот с такой плиткой, которую мы планируем брать в походы и поездки, где будем кормить много народу. Первое – это расход. Берем вот в таком чайничке, чайничек пришел к нам тоже, вода комнатной температуры плюс 17 градусов, 1 литр, мы меряем расход и скорость закипания 1 литра. Потом мы берем кастрюлю 4,5 литра и просто на то, вскипятит, не вскипятит, проверяем. Второе. И третье испытание – это работает ли эта плитка на цанговом баллоне. Мне кажется, это тоже важно для тех, кто живет в странах, где продаются в основном цанговые баллоны, которые значительно дешевле, чем резьбовые. Все проверяем, просчитываем, а потом отправляемся в поход и смотрим, как это в реальности. Итак, замеряем вес баллона, ставим чайник, кипятим 1 литр воды и замеряем время, замеряем расход. При этом ставим 3/4 мощности в экономичный режим, чтобы не нагревать окружающий воздух, а по большей части именно все-таки воду. Баллон весит 664 грамма. Три минуты на неполной мощности. Какая-то чертова паяльная лампа. Честное слово. Это пока, по-моему, лучший результат из того, что у нас было за все время. 26 граммов газа. Да, расход больше. Как говорил Ломоносов на парус-лавуазье, где что убудет, значит где-то что-то и прибудет. Ну и наоборот. Так, это мы замерили. Теперь большая кастрюля. Поехали. Справилась. Ради интереса. 11 минут. Ай, молодца. Очень хорошо. Потому что, помнится, у меня на такой кастрюле одна плитка пыталась ее закипятить в течение часа. И так и не закипятила. Потом мне просто стало скучно. И потратилось 38 граммов газа. И вот тут я офигел, граждане. Потому что получается, что на литр улетело 20 с лишним граммов газа, а на 4,5 всего лишь 38. Можно сделать совершенно спокойно вывод, что плитка предназначена для кипячения большого количества воды, и при маленькой посуде
расход составляет 23 грамма газа на литр, а при большой посуде 8 граммов на литр, что на 1-2 грамма больше, чем кипячение литра воды в джетбойле. Понимаете, какая интересная история-то? Получается, что на большом объеме она экономичная, а на маленьком нет. Ну и последний эксперимент – это запуск на цанговом баллоне. Маленький нюанс. Для такой плитки с шлангом, не с твердым креплением, я рекомендую запуск только на переходнике с треножником, потому что именно он обеспечивает нахождение баллона в правильном направлении. Да, цанговый баллон, когда он находится в горизонтали, при неправильном положении баллона может попадать сжиженный газ совершенно неожиданно и давать вспышки. Ссылочку на переходник я приложу. Не надо использовать обычные круглые переходники. Открываем. Работает. Работает. Ровно работает. Что и требовалось доказать. Итак, друзья, плитка фирмы Black Deer показала себя очень-очень хорошо. Давайте попробуем подвести итоги. Это большое, мощное устройство, которое предназначено для кипячения на газу большого количества воды. При кипячении большого объема, 4,5-5 литров, я думаю, с большим объемом справится, мы можем рассчитывать на расход, сопоставимый с расходами маленьких газовых горелок с радиаторной посудой. Сопоставимый. Но при кипячении небольшого объема воды она, естественно, не экономична. Она предлагает еще бустерный режим, который можно использовать для ускорения готовки. Работает на рядовом баллоне, но также может использоваться на баллоне с цанговым соединением через стоячий переходник. И еще одна важная история. Какой ареал ее применения? Кажется, на первый взгляд, что эта плитка может применяться только в кемпинге или стационарном лагере, или в экспедиции. А вот короткие 2-3-дневные выезды волонтерские нам, например, будут очень помогать. Эта плитка для большой команды. Но самое интересное, я вижу ее применение в походе. Дело в том, что когда мы собираемся в поход большой командой, а это плитка для большой команды, мы распределяем, это у нас называется раздача слонов, мы распределяем какое-то снаряжение клубное на людей, прежде всего молодых людей, которые идут с нами. Мы даем им что-то сверху, кроме того, что они несут. Например, если это 15 человек, мы берем какие-то котлы, кто-то берет тент, кто-то берет котел, кто-то берет топор, если мы идем там, где нужен топор, или пилы цепные. И кому-то может вполне достаться килограммовый слоник плитка. Я думаю, что никто возражать не будет. Учитывая то, что через 10 минут, 12, у вас уже, как только вы пришли в лагерь, у вас будет готова вареная вода для приготовления еды. По поводу цены, как всегда, поскольку она меняется, я оставляю ссылочку внизу. Вы можете зайти посмотреть. Да, на первый взгляд, это не дешевая вещь, но качество и результат работы налицо мне нравится, и я считаю эту цену адекватной для этого изделия. Всем хороших походов и до встречи в поле.